Вітаю вас, друзі! Ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює. І сьогодні ми з вами будемо хвилюватись про проблему торгівлею, пов'язану з торгівлею людьми. Нам допоможе заступник директора департаменту соціального захисту населення обласної держадміністрації Таміла Сербульова і директор обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Світлана Янковська. Друзі, доброго дня! Дуже рада вітати вас в нашій студії. Але сьогодні у нас, незважаючи на те, що такі красиві жінки сидять перед вами, шановні глядачі, тема дуже-дуже серйозна і, на жаль, актуальна на сьогоднішній день. 30 липня Всесвітня спільнота відзначає Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Таміла Володимировна, будь ласка, що це за день і чому йому саме цієї проблемі приділяється така увага? 30 липня 2014 року Організація Об'єднаних Націй відзначила перший в історії Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Торгівля людьми є одним з найсерйозніших злочинів проти людини. Який має як економічні, так і соціальні, педагогічні психологічні причини, цей день має на меті підвищити поінформованість громадськості про цю глобальну проблему, і привернути увагу до тяжкого становища мільйонів жінок, чоловіків, дітей з усіх куточків світу, які стали жертвами цього ганебного явища як торгівля людьми. А також з метою заохочення людей активно допомагати і протидіяти цьому злочину. Причини, з яких люди потрапляють до рабства, це низький рівень життя, бажання заробити, а також нездатність адекватно оцінити пропозиції, пропозиції роботи від прихованих роботодавців. Також це зростаючий попит на дешеву або неформальну працю. Хочу сказати, що серед постраждалих не, не тільки молодь. Тут немає вікових обмежень. Взагалі І... немає вікових обмежень. Тут тобто немає вікових обмежень. Жертвою може стати людина будь будь-якого віку. Будь І, віку навіть так. І навіть дитина. Навіть дитина, так. І оскільки ця проблема торгівлі людьми визнана міжнародною проблемою, вона не може бути вирішена чи розв'язана на рівні однієї країни. Нові виклики та загрози вимагають консолідації зусиль усіх інституцій кожної держави і всій співдружності, тому в даному випадку. Ця проблема дійсно вона масштабна, має такі герої масштаб, скажімо так. І тим більше, що ми знаємо, що ця проблема і в нашій країні вона, на жаль, була, але і світова спільнота добре зараз розуміє, що це не проблема однієї якоїсь країни. А як ви правильно сказали, це проблема всього да, світу. світу. На жаль, Таміла Володимирівна, будь ласка, яка ситуація в Миколаївській області? Наприклад, які служби або організації займаються питаннями протидії торгівлі людьми? І як поставлена робота в цьому напрямку? На превеликий жаль, нашу область це страшне явище теж не минуло. Не обминуло на цей час в нашій області 10 осіб, яким встановлено статус особи постраждалої від торгівлі людьми. Один із статусів, це 10 осіб. так. а насправді, звичайно, насправді набагато більше. Так, статус, до речі, це встановлюється Міністерством соціальної політики. Оскільки поняття торгівля людьми охоплює широке коло соціальних явищ та передбачає здійснення комплексних заходів при наданні допомоги особам постраждалим від торгівлі людьми, питаннями протидії торгівлі людьми займаються як державні установи, це органи соціального захисту населення, служби у справах дітей, органи внутрішніх справ також це. Територіальні центри соціального обслуговування, Центри соціально-психологічної реабілітації дітей, Центри соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді, також і громадські організації. Що стосується організаційно-правових засад цього напрямку, то їх визначає закон України, прийнятий в 2011 році, про протидію торгівлі людьми. Цей закон визначає повноваження органів виконавчої влади, порядок встановлення статусу осіб, які постраждали від торгівлі людьми, та порядок надання допомоги цим особам. Відповідно до цього закону, особи, які постраждали від торгівлі людьми у разі потреби, можуть отримати комплексну психологічну допомогу. Також Соціально-педагогічну, соціально-медичну, юридичну, інформаційну допомогу у працевлаштуванні або перекваліфікації та ряд інших допомог. Також у 2013 році Міністерством соціальної політики було впроваджено наказ про затвердження стандартів надання соціальних послуг особам, які постраждали від торгівлі людьми. Цей документ розроблено з метою реалізації прав громадян на отримання належного соціального захисту. Є спільний наказ Міністерства соціальної політики та Міністерства внутрішніх справ, який прийнятий в січні цього року, яким затверджено інструкцію зі збору та моніторингу статистичної інформації. Також вважаю дуже важливий документ. Щодо забезпечення взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми, є постанова Кабінету міністрів про затвердження порядку взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми. І в лютому цього року була затверджена державна програма, соціальна програма протидії торгівлі людьми на період до 2020 року. На, відповідно до якої в області прийнято розпорядження обласної державної адміністрації для виконання цієї програми, забезпечення виконання цієї програми? Але незважаючи на всі прийняті нормативні документи, проблема, ця проблема залишається, дорогі, залишається дуже актуальною, і це негативне явище має дуже стійкі тенденції до поширення. Особливо тобто зараз набуває да, сили? Набуває сила, особливо зараз, коли Україна знаходиться у військовому конфлікті. Угу. Е, Світлана, а будь ласка, в мене питання до вас. А як відбувається робота з постраждалими людьми, які стали жертвами цього явища як торгівля? Звичайно, що тут потрібна. Велика, велика работа и подготовка. И подготовка. Я хочу сказать, что центры социальных служб для семьи, детей и молодежи являются одним одним из учреждений которые оказывают помощь. Но учитывая, что проблема торговли людьми – это комплексная проблема, и решить ее только силами социальных работников в наших центрах, конечно же, мы не можем. Работая с этой проблемой, у нас есть два направления. Первое направление, я считаю, очень важным направлением – это все-таки превентивная работа, то есть профилактика. Мы должны проводить такие мероприятия, чтобы люди не попадали в ситуацию торговли людьми. Это информационная работа, это буклеты, листовки, это социальная реклама, телевидение. Но, к сожалению, в бюджетах не так много денег для изготовления такой продукции. И мы тогда пошли таким путем. Мы решили делать подворные обходы, где мы информируем население о возможности такой ситуации и где-то, может быть, даже выявляем семью или людей, которые намерены сделать какие-то действия, что нас настораживает. Поэтому этот вид работы у нас самый основной. Направлен он в основном, конечно же, на молодежь. Поэтому кроме подвольных обходов мы работаем в учебных заведениях и стараемся попадать на родительские собрания, где родителям объяснять все риски, которые могут, в которые могут попасть, попасть их дети. Что касается непосредственно жертв торговли людьми, но первое, что происходит в нашей работе, это их выявление. На сегодняшний день никто сам к нам не обратился. То есть информацию о тех людях, о которых говорила Тамила Владимировна, которые уже выявлены и официально установлен статус, мы получали или от других организаций, или от соседей, или от членов семьи. И когда мы выявляли таким образом этого человека, мы сталкивались с проблемой, что сам человек, он не осознает. То есть он себя не идентифицирует, что он жертва торговли людьми. То есть он даже не всегда может он даже не адекватно всегда, да, да. оценить ситуацию. Да. И для того, чтобы ну, раскрыть этого человека, мы проводим с ним определенную работу. Это специальные тестирование, анкетирование, беседы. То есть это не прямые вопросы. К То тому, что, работая с таким человеком, человек сам социальный работник, психолог, должен быть подготовлен. Потому что, во-первых, у этого человека ситуация, постстрессовая ситуация ситуация. Потому что торговля людьми – это не разовое действие. Как правило, это долгосрочный процесс, который откладывает отпечатки как на психике, так и на поведение этого человека. И тут очень важно найти подход. А самое важное, чтобы человек поверил, что ему действительно хотят помочь. Вторая проблема, с которой мы сталкиваемся у этих людей, это страх и вина. То есть им страшно, они никому не верят, они боятся пойти в полицию, они боятся пойти в органы власти, потому что они не верят, что им могут помочь. И наша задача рассказать. А вина, Светлана, а вина, а вина в том, что ну вот очень многие не возвращаются домой, им стыдно перед своей семьей или перед mm. своими детьми, что они попали в такую в ту или иную ситуацию, заставив страдать всех вокруг. Но и особенно женщины, которые попадают в ситуацию насилия они постоянно чувствуют себя униженными, оскорбленными и очень сложно поднять их самооценку. Тут нужна такая длительная, долгосрочная работа по адаптации, по выведению этих людей из этой ситуации. И лишь только потом они, возможно, воспримут информацию, а что же может государство сегодня предложить таким людям. Когда мы человека немножко адаптируем, мы составляем, да, называется, оценка потребности этого человека. То есть проблема, которая у них есть, это какая-то нереализованная потребность. Да? Мы выявляем причины, почему человек пошел на этот шаг, что заставило. Начинаем раскручивать и приходим действительно к тому, что же, послужило поводом. Но в основном это поправить свое материальное положение, 99,9%. Да? Да, да, да. Ну а молодежь, конечно же, привлекает яркая реклама, конечно. хорошие работы, большие да. зарплаты, красивые Красивая жизни. Жизнь, да, да. И может быть даже примеры своих сверстников, которые, ну ведь не все же попадают в ситуацию торговли людьми, есть же люди, которые устраиваясь на работу, успешно развиваются и как бы... Ну конечно. Да. Поэтому вот, да, вот, а моя подруга поехала, и все да, хорошо. И хорошо, и, и пишет, и звонит да, и смс, да, в и в А Почему как бы мне не попробовать, да. да? Да, но никто как бы не имеет права. А на самом ответить, деле его знает, как там подруга да. это. Просто нужно знать, как правильно все себя вести, и как правильно все делать для того, чтобы не оказаться в этой ситуации. Когда мы выявили потребность, именно каждого человека составляем индивидуальный план реабилитации. Этот план утверждается коллегиально, это не только социальный работник принимает решение, это и медицина, это и образование, это и милиция, и очень много служб, и центр занятости, где прописывается функция каждой службы, потому что решить проблему нужно комплексно. Но не всегда получается в очень короткие сроки решить эту проблему, и тогда мы человека берем под социальное свое сопровождение. Это очень длительный процесс от полугода до года, где социальный работник… Представляет интерес этого человека везде. То ли это будет просто у следователя в милиции, полиции, то ли это будет суд, то ли это будет любой другой орган, и как правильно написать заявление, и как правильно себя вести и так далее. То есть мы берем под социальное сопровождение. И я думаю, что такие люди, они действительно нуждаются. Не все могут сразу вернуться и начать нормальную жизнь. Конечно какой проблемой мы столкнулись, работая с этими людьми? Я, как я уже сказала, многие не хотят возвращаться домой, а у многих этого дома просто нет. И, к сожалению, в нашей области нет таких специализированных учреждений, которые могли бы оказывать комплексную круглосуточную помощь. У нас в городе Вознесенске работает областной центр социально-психологической помощи, куда попадают люди, оказавшиеся в сложной жизненной ситуации. Я думаю, ситуация торговли людьми относится именно к такой сложной жизненной ситуации, и мы можем размещать там людей. Единственное, что по положению про этот центр туда могут помещаться люди до 30 лет. И это тоже является преградой. А Поэтому почему, Светлана? Это было изначально прописано Министерством социальной политики, потому что этот центр был рассчитан на молодежь. Вот. Поэтому мы сейчас будем выходить с предложением, чтобы изменить это положение, чтобы все-таки этот центр мог работать для людей любой категории, потому ну, что проблема она не имеет возрастных каких-то рамок. Вот, поэтому такой центр есть. Если в ситуацию торговли людьми попадают дети, мы обязательно сообщаем об этом службе. И без службы мы не имеем права по отношению к ребенку производить какие-либо действия, даже консультации. И для детей у нас есть центры психологической реабилитации. Это бывшие приюты. У нас их четыре в области, и детей есть куда разместить. А вот если это семья или люди старше 35 лет, возникает проблема. Но здесь мы отрабатываем с медициной. То есть первое, первый месяц – это обязательно медицинское обследование. И даже просто полежать, успокоиться и успокоить свою психику. Поэтому выручают врачи так, дальше. Медицинская врач. Извините, что я Вас перебиваю, У -у -у. Светлана. Медицинское обследование стоит денег? Ну у нас нет проблем с этим, то есть люди, которые оказываются в этой ситуации, обслуживаются бесплатно. Ага. Вот это главное. Да, да. У нас очень есть важно. договоренность, это прописано в наших порядках взаимодействия, потому что эти люди абсолютно не имеют материального никакого, и государством предусмотрена одноразовая помощь, то о чем как бы может это многие очень важно. и не знать. Вот, вот, Но быть, да. такую помощь может получить только человек, который уже имеет статус. А чтобы получить этот статус, нужно пройти определенные этапы, собрать все документы. То есть это не сегодня-завтра, то есть это происходит в течение определенного времени. Mm -hmm. И когда этот статус уже определяется, человек получает материальную помощь в размере прожиточного минимума для соответствующего возраста. Если это ребенок, это один, если это взрослый, это другой. То есть такая поддержка есть. Кроме этого, как правило, такие люди... Возвращаются без вещей, личных вещей, одежды. И у нас и вот территориальные центры социального обслуживания, которые говорят о которых, ты, Владимировна, собирают банки данных вещей, банки базы, банки вещей. У них там и обувь, и одежда, и продукты, и там предметы первой необходимости, и гигиены. То есть у -у -у. мы абсолютно бесплатно выдаем людям такую помощь. Как правило, такие люди возвращаются без документов. И поэтому мы, работая с миграционной службой, с органами юстиции, мы восстанавливаем документы. И когда у человека есть документ, мы можем уже тогда говорить и о трудоустройстве, и о прописке, и о каких-то видах другой помощи. Очень часто люди спрашивают, так куда же можно обратиться? Вот Человек возвращается да, да. среди ночи, да, когда не работает ничего. Конечно же, мы бы рекомендовали обращаться прежде всего в полицию. Полицию, ну да, да, если нет желания там или возможности обратиться в полицию, это любой орган власти. И хочу сказать, что у нас в сельской местности в каждом сельском совете есть наш фахивец социальной работы, то есть это человек, который может быть не окажет квалифицированную помощь на всем, но это будет связующее звено между человеком, который вернулся и всеми службами, то есть он сообщит и в полицию, и в социальную службу, и в медицину, и во все организации, которые необходимы для решения вопросов. Поэтому, как бы, ну, безысходных ситуаций нет безвыходных и социальные работники в любое время дня и ночи у нас нет такого, что мы там у нас есть доведник, где собраны все телефоны. Это в сельском совете есть, можно открыть, посмотреть, кому позвонить мобильные телефоны. То есть наши все телефоны есть, поэтому мы работаем в режиме круглосуточном, особенно в такой э, ситуации. Но, к сожалению, несмотря на все наши усилия Существует ряд проблем и в наших учреждениях, которые мешают нам осуществлять эту работу в полной мере. Реформа полиции, которую мы знаем, да, где сократилось количество людей, которые могли бы заниматься, я имею в виду участковые. Если раньше участковый был на ну, 2-3 села, то сейчас участковый на 2-3 района. Uh -huh. Это немножко усложняет. Кадровая проблема в социальной службе. То есть у нас... Не такая большая зарплата, и люди как бы ну, пытаются улучшить свое положение, возможно, еще другую работу, меняют работу. И, конечно же, работать с такой категорией должны обученные люди. Конечно. И тут... Не просто, допустим, я там работник сотрудников. Причем способ, опытные и, люди. Да. Но для этого у нас вот та общественная организация, о которой мы говорили, Любыс, так называется. У нас есть общественная организация, она проводит обучение для всех государственных служащих, для всех структур, которые работают с такой категорией. Сертифицированное обучение. Поэтому как бы, есть возможность всегда получить знания и опыт и работать. Но ситуация остается по-прежнему скрытой. То есть те 10 человек, которые сегодня есть, это официально. И очень многого мы не знаем. Поэтому все наши действия должны быть сосредоточены именно на выявлении таких людей и на профилактике. На профилактике. Потому <сп> что, <considers Cou archive> <screens> как известно, болезнь легче предупредить, чем потом лечить. Камила Владимировна, будьте добры, чтобы вы могли порекомендовать нашим зрителям, телезрителям, чтобы, во-первых, конечно, владели информацией, о которой говорила сейчас Светлана, но главное, чтобы действительно ну, не попасть вот в эту ситуацию? Вот вы как специалист, будьте добры. Хочу обратиться ко всем, кто нас сегодня слушает, потому что, как уже и говорилось, много людей, которые пострадали от торговли людьми, они считают, что их решение, допустим, выехать за пределы Украины в поисках работы, это подконтрольный им процесс, то есть они контролируют процесс как бы эти люди даже не понимают, что изначально уже договариваясь о том, что их будут вывозить, они уже как бы попали в эту, скажем так, кабалу. Что в данном случае? Во-первых, очень важно, чтобы близкая, близкие люди, соседи даже, не проходили мимо, если, допустим, человек... Сосед уехал на заработки, вернулся, и они видят, что с человеком что-то происходит. То есть это приехал, допустим, без денег, хотя поехал на заработки за большими деньгами, без вещей, или молчаливый, или, допустим, много рассказывает. То есть об этих случаях нужно сообщать. И не нужно доверять рекламе. Особенно тем фирмам, которые не предоставляют своих лицензий, то есть нет ни адреса, ни лицензии. Поэтому такие фирмы изначально вводят уже в обман. Ни в коем случае не нужно, когда уже есть заключ… Заключ… при договоренности, нужно обязательно заключать какой-то контракт. Притом контракт на понятном языке и в двух. Экземплярах, чтобы один оставался, конечно, у самого человека. Также не нужно доверять людям оформлять документы, выездные документы. То есть, это нужно все изначально делать самим. За все это платить тоже самим. Потому что, чтобы не было потом финансовой кабалы, что вы должны отработать, допустим, то, что вас сюда вывезли, что вам оформили документы. И ни в коем случае не доверять свои документы никому, потому что в большинстве случаев люди не могут вернуться по причине того, что у них нет никакого удостоверяющего документа. У них отбирают документы, да? У них забирают эти документы, и в данном случае человек теряет все права и, ну, и становится зависим от тех, кто его вывез, кто ему как бы, дает эту работу. Поэтому даже если принимается такое решение выехать на заработки за границу, ни в коем случае не нужно это доверять просто каким-то случайным посторонним людям. Ну, вот Мы сейчас, даже проехав по городу, я думаю, телезрители обращали внимание на очень много, большое количество рекламы, разных бигбордов, где работа там, работа сям, работа еще где-то. Вот наши очень-очень компетентные гости не рекомендуют доверять рекламе. А кому же тогда доверять, Тамила Владимировна? А ну, если человек хочет, поехать? Ну, есть фирмы, которые действительно имеют на это лицензию. То есть это фирмы, которые отвечают за то, то, что то есть они сначала делают. нужно проверить проверить фирму которой, которой вы доверяете свою жизнь работодателя да, да? потому что Обязательно действительно нужно проверить и быть уверенной в той фирме которая а вот например если человек пострадал от стал жертвой торговли людьми и находится за пределами Украины куда он может обратиться ну обратиться он может или в посольство Украины или в консульство где, конечно же, будут помогать ему и собрать документы, и вернуться. И также можно обратиться в Красный Крест, представительство Красного Креста и полумесяца. То есть они тоже могут и помочь связаться с родными здесь, в Украине, и вернуться в Украину. И главное, чтобы не опускать руки, а все равно действовать. Конечно, да, нужно. <свят> и мы говорили уже в начале программы, что 30 июля – это день борьбы с торговлей людьми. И, конечно, и у нас здесь, в Николаевской области, тоже будут какие-то проводиться мероприятия. Да, Светлана? Да, да, будет проходить акция посвященный этому дню, мы привлекаем к этой акции волонтерские организации, кроме, конечно, тех учреждений, о которых сегодня шла речь. Основная задача этой акции проинформировать людей об этой проблеме, дать адреса, куда обратиться в том или ином случае. Это будут вокзалы железнодорожные и автобусные, это будут супермаркеты, рынки, то есть места, там, где много людей. Угу. Акция будет проходить 30 числа с 10 до 15. .00. С 10 до 15. Да. Ну что ж, друзья мои, спасибо большое, что вы пришли, что вы рассказали об этой проблеме. <coughs> Действительно, очень серьезная проблема. И я думаю, телезрители, что вы прониклись серьезностью те темы. Мы с вами хуливались, а зараз досить. На все доброе.